Смотрим мини-однушку в центральном районе Сочи на улице Тимирязева. Заходим в спальню, тут панорамное окно, большой диван, над ним кондиционер, а напротив мебель для хранения вещей и телевизор. Выходим из комнаты, на стенах декоративная штукатурка, а вот и кухня. Здесь тоже есть диван, у окна обеденная зона, ну и сама кухня. Теперь санузел. В нем есть все необходимое от техники до сантехники. Площадь 22 квадратных метра, новый ремонт, ее цена 5 250 000 рублей. Смотри полный обзор у меня на канале.